Всем доброго времени суток. Как-то раз житель города Лидс, Англия, возвращался домой с работы около часа ночи. Мужчина очень торопился, так как осенняя ночь была довольно прохладная, пытаясь как можно скорее добраться до своей квартиры и лечь спать. Вдруг он услышал странные звуки, доносящиеся из обувной коробки, которая почему-то стояла на земле в переулке. Человек подошел ближе, открыл ее и заглянул внутрь. Там находился маленький котенок, которому на вид было не больше 3 суток. Малыш был совсем крошечным, и даже пуповина еще не отвалилась, но у него хватило сил, чтобы пищать. Именно это и спасло замерзающему малышу жизнь. Его услышали. Котенок не успел еще открыть глазки, а мужчина, который его нашел, понимал, что малышу срочно нужна помощь. К тому же, находясь на улице, он сильно замерз. Позабыв про сон, он отвез его в городское общество защиты животных. Котенок был слишком маленьким, чтобы выжить без мамы. Ему требовался особый уход и человек, который будет круглосуточно его кормить. Котенка назвали Грей. Малышу быстро организовали должный уход, чтобы он мог расти и набираться сил. Персонал приюта готов сделать все необходимое, чтобы Кроха вырос здоровым и счастливым. Сейчас Грей настолько мал, что помещается в человеческой ладони. С трудом верится в то, что это крошечное создание сумело выжить в картонной коробке. Этому чудесному малышу крупно повезло, ведь его нашли как раз вовремя. А человеку, бросившему его таким ужасным способом, нет никаких оправданий. Сейчас волонтеры пытаются выяснить, кто же так поступил с их подопечным. Нужно время, чтобы Грей набрался сил и подрос. После этого спасатели найдут для него дом, где он сможет получить необходимую любовь и заботу. Спасибо за просмотр. Подписывайтесь на канал. Если понравилась история, ставьте лайк. Всем пока!